Куда бы ни шел ты, и где б ты ни был, над головою большое небо. Так бесконечно и так знакомо, как будто в детстве дорога к дому. Так сладко летом пройти полями, упасть на взгорке между цветами, под синевою и с замиранием молчать и думать о мироздании, о смысле жизни, о чем-то вечном, об этом чистом и безупречном манящем небе и дальше много, о том, что будет, о встрече с Богом. В минуты эти настолько остро, в душе волнуя, звучат вопросы, коль жизнь под небом всего мгновения, в чем этой жизни предназначение? И если небо так вожделенно, зачем, хватаясь за то, что тленно, короткий век свой на самом деле живут в заботах о бренном теле? Ах, это небо над головою, в нем так приятно парить душою. Так отчего же, как разобраться с землей, так трудно всем расставаться? День этот будет для всех однажды, и это знает, конечно, каждый. Вот почему мы и с болью где-то порассуждаем как раз об этом. Простите, если затронем чувства, кому-то, может, и станет грустно, но смысл меж строчек усвоить всем бы. Начнем, пожалуй, душа и небо. Душа человеческая, как птица, а тело — клетка. Живет, томится. Душа пожизненный заключенный, до смерти к телу приговоренный. Но от рождения ее сознание хранит о небе воспоминания, о жизни вечной и благородной, что кто-то создал ее свободной. Она все рвется порой на волю, клянет, горюя свою неволю, во сне летает под облаками, а как проснется, живет мечтами. Ах, мне бы в небо, ах, мне бы к звездам, пока есть крылья, пока не поздно. Но нет, напрасно. Закрыта дверца, твой срок не вышел, и бьется сердце. Как это все-таки получилось, что в рабство жизни ее превратилось? Зачем преграда? Зачем так строго меж ней и небом, меж ней и Богом? И если глубже по нашей теме, иметь бы тело, как там, в Эдеме, плоды вкушая с древа познания, грешил ведь кто-то, а ей страдания. Она б внимания не обращала и все как должное принимала, когда понятия не имела о том, что будет, что смертное тело. Терзает душу вопрос вопросов. Зачем ей тело? Как было б просто, она б святою была, поверьте, и как же жить ей под страхом смерти? Сильней запоров земное тело. Сбежать не сможешь, хоть что ни делай. Кричи, терзайся, зови подмогу, но ключ от клетки твоей у Бога. Ты можешь клетку возненавидеть, сломать не сможешь, ведь Бог все видит. Жестоко скажешь, бесчеловечно, но все же время не значит вечность. И это время прожить придется, и что же делать ей остается? Душа томится, душа вздыхает, не понимает, но привыкает. И забывает все понемногу, тоску по небу, тоску по Богу. И очень редко, и то порою, глядит на небо, на неземное, несет покорно свое жилище и больше целей больших не ищет. Конфликт исчерпан души и тела. Душа смирилась, а тело в дело. Всему найти можно применение. Есть руки, ноги, есть голос, зрение, глаза как окна, и то, что видит душа, то любит, то ненавидит, смеется, плачет, переживает, все так реально воспринимает, и жизнь проходит как на экране, как смена серий в телеромане. Любовь, свидания, прощания, встречи, простые радости человечьи, друзья, походы и вечеринки, да фотографии цветных картинки. Все так прилично, все так культурно, шашлык поели, бутылку в урну, работа, в отпуск, с семьей на море, хоть раз-то в жизни, но кто же спорит? Бегут минуты, и год отмерен, и счет их строен, и бег размерен. Коснется что-то в минуты грусти, мелькнет, защемит и вновь отпустит.
пожить красиво душа желает, и чистит клетку, и украшает. Но чем я хуже? А как же люди? Второй ведь жизни уже не будет. Мечты мечтами, а жить-то надо. Душа меняет на вещи взгляды. Уж если выбраться невозможно, то жизнь в неволе улучшить можно. И улучшает, как только может, что глаз поднять от земли не может. Душа красивая, молодая, все взять от жизни своей мечтает. Уже не думает о небесном, забыты слезы, забыты песни, и сны другие уж посещают. Душа все та же, но не летает, и крыл не чувствует за спиною, теперь заботит ее иное. Как жить, что делать, чего добиться, да так, чтоб вспомнить и чтоб гордиться. Вот это руки мои творили, а здесь стези мои проходили. Вздохнет украдкой довольным вздохом, а может, в клетке не так уж плохо? Что нам известно о небе? Крохи? Нет, все же клетки не так уж плохи. Но предположим, что все летают. А кто же сеет? И кто сажает? Меняет, строит, мосты возводит, в пустыне воду водопроводит? И кто, простите, детей рожает? Род человеческий продолжает. Нет, мы оставим пустые речи. Жить надо просто по-человечье. Твой день сегодня, а там кто знает? Бери, что можешь, сколь сил хватает. И вот промчались в водовороте года в суетной земной заботе. Душа за делом не досмотрела, что клетка как-то вдруг постарела. И душу эту все удивляет, она то годы не ощущает. Возьмет, как прежде, не тут то было, желаний много, да нету силы. Она бы столько еще хотела работы сделать, но вот в чем дело. И все прекрасно, и все условия, но почему-то не то здоровье. И дни рождения уже не в радость, ведь с каждым годом все ближе старость. И дети где-то, и дома плохо, друзья забыли и одиноко. И вот однажды бессонной ночью душа вдруг в небо опять захочет, заплачет, лежа в своей постели. Как прожила я на самом деле? Всю жизнь копила добро по нитке, а позади лишь одни убытки. Ошибок столько, что не исправить, и груз греховный, как ноша, давит. Была со всеми и в жизни личной, суровой, гордой, эгоистичной, и очень многим, кого любила, ран глубочайших понаносила. Ах, если б жизни вернуть мгновенья и попросить бы у всех прощения, начать по новой и жить достойно, быть может, совесть была б спокойна. Ах, почему же нет избавления, ни облегчения, ни утешения? Жить, как в темнице, нет силы боли. Хочу из клетки, хочу на волю. И слезы пуще текут потоком из глаз несчастной и одинокой, как безутешно душа рыдает, а небо смотрит и сострадает, и ожидает в святом молчании молитвы к Богу о покаянии, чтобы от грязи душе омыться, чтоб в душу небо могло вселиться. И, наконец-то, и без сомнения, душа готова принять решение. Довольно жизни земной, убогой, хочу быть в небе и только с Богом. И как-то сразу ей легче стало, душа очнулась и осознала, открыта клетка, куда угодно лети отныне, ведь ты свободна. Ну что ж ты медлишь, ты так просила. Душа рванула, что было силы, да вдруг застыла у самой дверцы. Зачем? Ведь больше нет страха смерти. Ушла тревога о том, что будет, что скажут дети, что скажут люди. Она им скажет и непременно, что Бог спасает от жизни тленной. И с наслаждением, забыв земное, душа упилась таким покоем и напиталась как будто хлебом, таким желанным и чистым небом. И слез как будто и не осталось, как в раннем детстве душа смеялась. Иметь мир в сердце, как это много, но сколько больше иметь мир с Богом. Ах, слава Богу, она успела, душа вздохнула и полетела. Нет, жизнь, как прежде, душа не хочет,
она свободна, и это точно. Куда б ни шел ты, и где б ты ни был, над головою большое небо. Одним огромным напоминанием, куда стремиться должны желания. Что жизнь земная? Лишь пар и только. А сколько скорби и боли сколько. Хотя, конечно, здесь очень много ты можешь сделать, душа, для Бога. Но все же настанет конец земному, а небо будет нам вечным домом. Ведь только в небе бессмертны души. Нет, небо лучше. Да, небо лучше.